Андрій Дігтіренко, журналіст реальної газети з Луганську. Андрію, ви чиво не чую, пишу хорошо. Вітаю хорошо. вас вітаю вас. Скажіть, будь ласка, що там відбувається на цих шахтах підприємства «Краснодонвугілля», які належать Ахметову? Чому саме зараз шахтарі вирішили вимагати підвищення заробітної плати? Это действительно интересный вопрос. Начали сейчас следить за этим, за этим событием и отправила наша газета, реальная газета. Мы отправили туда журналиста. Прямо сейчас он находится в Краснодоне. Как бы, хронология событий развивалась именно таким образом. Вчера вечером начался в Краснодоне митинг. Ну, традиционный пророссийский митинг, который сейчас происходит во многих городах Юго-Востока. Постепенно этот митинг, то есть руководители этого митинга смогли заразить шахтеров своими идеями, и постепенно шахтеры переместились вечером ближе к, к зданию шахтного управления Краснодон-Угля. Изначальные требования были политические, в частности, возмущались вот, к активисты этих, на этих пророссийских митингах, что шахты Ахметова отказываются предоставлять транспорт для того, чтобы свозить людей под СБУ, для того, что отказываются отпускать шахтеров. Как бы, ну, потихоньку активисты шахтерские перешли уже под здание Краснодон Угля и выдвинули, соответственно, экономические требования. То есть, одно из требований было повышение заработной платы, они говорили о повышении безопасности труда. Но вот если смотреть на общую картину, ну понятно, что все-таки подоплевка политическая. То есть это часть тех самых митингов, которые захватили Юго-Восток. Просто сейчас люди, которые, ну, грубо говоря, подбивают народ, они сейчас решили сфокусироваться на шахтерских проблемах. У нас есть информация, что подобные попытки заблокировать работу угольных предприятий проводились и в других городах, в частности на юге Луганской области там по определенным причинам не получилось, в Краснодоне удалось раскачать шахтеров, и сейчас около 400 человек блокируют работу предприятия, сказали, что даже перекрыли одну из дорог, и всячески мешают другим шахтерам, которые как бы не поддерживают их движение, выходить на работу. Тобто, а, тобто шахтарі так само частково, хочуть, частина шахтарів хоче брати участь у мітингах, а, а, керівництво шахти, яке яким, ну, власне, шахтами володіє Рінат Ахметов, забороняє їм це робити, так? Ну, то виходить, не то щоб забороняють, то есть якби как бы офіційна позиція, що Краснодонгуль вне політики. Тобто, вони продовжують працювати, вони... а не Э, то есть ну, не собираются останавливать свою деятельность только потому, что в Луганске захвачено здание СБУ. Это их позиция, э, то есть ну, понятно, да, в принципе, позиция бизнесмена. Естественно, находятся различные политические силы, которых это не устраивает, и которые хотят подобным, дел, подобным образом с помощью таких акций давить на собственника. Но э, я не исключаю, что, как в принципе, и... У мітингах у Майдану, Луганська під СБУ є і економічна подаплека, соціальна подаплека. Розуміється, наверняка у шахтерах, які в Краснодону бастують, є і, дійсно соціально-економічні причини так делать. Но ізначальний мотив, ізначальний повод і все-таки політичний. Це однозначно. А яка їхня вимога головна? Чому вони зараз залишаються до якого моменту вони планують стояти? Но сейчас основное, получается, основное требование это повышение заработной платы, первое, второе это улучшение э, э, соблюдения безопасности труда, то есть э, меры безопасности на шахтах. И третье это э, право раз... э, то есть разрешение э, участия шахтеров в митингах в Луганске и в других городах. И также ну, вот я слышал, что были требования предоставить им транспорт предприятия для этого. То есть получается три требования. Опять же. К ним выходил вчера поздно вечером генеральный директор Ангеловский. Они, он пытался выслушать их требования, но диалога у них не получилось. То есть сейчас, по сути, вот еще идет горячая фаза. Непонятно, ждем информации от нашего корреспондента, кто является лидером забастовщиков. То есть сейчас еще идет горячая фаза, когда непонятны окончательные требования. Ну, будем следить за развитием ситуации. Доброе, дякую вам. Это Андрей Дихтеренко.